я одежду, не постирать, и я понимаю, что сушить-то негде такое количество. А что стирать, стирал Стирала военную форму, курточки, штаны теплые, все было теплое. А а, и, значит, Дима такой говорит, вот, давай я тебе, значит, сушилку сделаю. Сушилка, значит, у нас сломалась года три назад, и никакой образом Дима ее не делал, но тут, когда он понял, что это для военных, он говорит, я тебе ее сделаю. И тут вообще... Вот, и мне Дима чтобы сушить военную форму, он мне сделал сушилку, вот, и мы на сушилке сушили все это, дома сушилось несколько дней, вот так, что мы еще, значит, делали, а, еще, значит, я помню, Маричка сделала пост в Фейсбуке, что нужна еда, кто может готовить, нужно было бойцам в аэропорт, я помню, что я приготовила, много приготовила, я позвонила что я приготовлю все, но нужно, чтобы кто-то отвез, потому что у меня не было машины. Свекор одно время очень сильно боялся, да он в принципе и сейчас боится. Он почему-то думает, что если он подъедет в посту, то сразу выбегут сепаратисты и начнут стрелять. Когда вот едет, да? Да. Поэтому он, конечно, он все это поддерживал, но он боялся отвозить. И я помню, тогда позвонил э, Спартак с Наташей, э, вот, и мы это все вынесли, погрузили все в машину, и Спартак предложил, я была с девочкой, он предложил э, поехать с ним в аэропорт, с, там, помню, была Наташа, Спартак, и была э, сестра Спартака, с тачкой. Вот, и мы поехали, девочек, конечно, впечатление было очень много, что они все это увидели.